Короче, раньше, получается, телефоны покупали вот этого бренда, а теперь автомобили. Двинас. Вот такой вот интересный дизайн. Вот здесь монитор. Какой-то а-ля карбон, кожа. Здесь алькантара внутри. Такие ручки футуристичные, зеркала интересные. На ходу, как Зикр, да? Так же Да. едет. Панорамная крыша огромная. Сейчас проехали, что-то там стойки уже брякают. Ну, а так в целом красиво. Точно хуйня машина. Хуйня делает.